Добрый вечер, дамы и господа. И вечер действительно добрый, потому что мы с вами сегодня собрались. Мы начинаем торжественную церемонию вручения премии Ukrainian Travel Awards. Самой уважаемой награды в украинском туристическом бизнесе. Она вручается тем, кто работает с отдачей, творчеством и приносит свой вклад в развитие всей отрасли. Только лучшим из лучших. Сегодня соревнуются. Мао. Аэросвит, Роза Ветров, Air Arabia, Astrian Airlines. Для объявления и награждения победителя мы приглашаем руководителя интернет-портала метеоканала Погода ТВ Екатерину Дубовскую. Просим вас на сцену. Екатерина Дубовская, откроет нам секрет, тоже стал победителем в номинации ⁇ Самая туристическая авиакомпания ⁇ Просим вас. Я так понимаю, что в продолжение поднятой же малой темы авиации и любви к своей работе, я с удовольствием объявляю авиакомпанию, которая лучше всех летала в облаках. Мау! Мау, друзья! Самая туристическая авиакомпания! Поплодирую победителя!